Всем привет, народ, с вами Иван Кот. Сегодня я скачиваю Extreme Car Driving Simulator. Мод на бесконечные деньги. Я вам уже рассказывал, где я скачиваю все игры на бесконечные деньги. На android.ru. В конце видео я расскажу, где скачать. То есть, не забыл, я их не буду рассказывать, вы уже сами определились. Короче, мы начинаем. Нажимаем установить. Установка пошла. Вот, ребят, спустя 40 минут приложение установилось. Нажимаем «Открыть». Появляется и android.ru. Через этот сайт я скачиваю. Бесконечные деньги. Давайте-ка возьмем. Ну вот единица спортивная. Тоненький. У меня в машине будет зелененькая. Покупаем.
давайте будем пилить. Угоняем сейчас. У меня как раз тоже это внедорожник, ребята.
скоро выйдет вторая часть. Всем пока.